Добрый вечер, меня зовут Львов Антон, я занимаюсь каминами барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. На данный момент мы находимся в Ропшинском поселении. У нас завершена стадия монтажа технической части камина с кассетой. Кассета у нас с плоским стеклом, производитель Ферлюкс с боковым открытием. Техническая часть у нас с конвекционным объемом. Внутри у нас термокороб из фольгированной ваты. 2 вент-решетки по бокам. 4 отверстия уходят наверх для того, чтобы обогревать второй этаж через патрубки 150 мм. Значит, у камина есть своя особенность, то что здесь развитый очень подиум. Как бы по согласованию с заказчиком мы сделали так же, как и на камине прототип, полка 400 мм. Этого на самом деле вполне достаточно для того, чтобы здесь можно было что-то расположить, возможно даже какие-то дрова, приборы, положить что-то очень удобно. Это не куцый какой-то вариант с вот такими вот 20-сантиметровыми полочками, это достаточно хороший развитый подиум. Почему камин разноцветный? Потому что у нас стекломагниевый лист, который обладает пожаростойкими свойствами, использован в противопожарной отступке. Мы сформировали из него стену, из этого стекломагниевого листа. Дальше, значит, у нас первый слой камина обшит стекломагниевым листом в зоне максимальных температур. Дальше уже обшито у нас огнестойким кнауфом розового цвета. Значит, тут у нас снизу огнестойкий кнауф, снаружи под покраску сделан влагостойкий, опять же, кнауф. И подиум мы тоже сделали красным, потому что огнестойкий гипсокартон, он очень жесткий и упругий. Соответственно, пока заказчик будет заниматься строительными работами, здесь можно будет совершенно спокойно и привстать, и присесть, и ничего с этим подиумом не будет. Ну, единственное, что здесь как бы не рекомендуется прямо совсем ходить ногами, потому что здесь нужно уложить гранитный монолитную как бы полку, состоящую из 3 частей, центральной и 2 хвостовых, и уже после этого можно здесь и прямо ходить там втроем, восьмером стоять. Значит, у нас дровник, через который поступает и холодный воздух внутрь конвекционного объема, и там сохнут дрова. Соответственно, впоследствии заказчик, после того, как доделает черновой этап строительных работ, мы с ним будем облицовывать тело камина сланцевой плиткой. И здесь будет у нас деревянная полка, гранитный подиум. Здесь тоже сланцевая плитка. Соответственно, камин такой обрастет как бы шубой. Это будет покрашено в определенный цвет под интерьер заказчика. И камин будет смотреться хорошо и симпатично. В принципе, у меня на этом все. Спасибо, что смотрели.